На дежурную часть Центрального райотдела милиции поступил звонок от неизвестного мужчины о том, что одно из развлекательных заведений города Николаев заминировано. Якобы зашла женщина с сумочкой, в которой находилось взрывное устройство. На место происшествия выехали службы экстренного реагирования. И при приезде, смотря место происшествия, никакого взрывного устройства обнаружено не было. После этого в ЕРДР были внесены ведомости об уголовном правонарушении. И буквально через два дня сотрудниками уголовного розыска Центрального райотдела был установлен мужчина, который совершил этот анонимный звонок под предлогом того, что его охранники не пустили в увеселительное заведение. Его это, так сказать, обидело. Он находился в состоянии алкогольного опьянения. И вот сделал он такой поступок. За данный поступок ему придется отвечать согласно с уголовным Произошло то, что я пришел посидеть отдохнуть, меня охранники не пропустили. После чего я просто вышел, обиделся, перезвонил 102, сказал, что прошла девушка, как с бомбой, туда. Вот. За последствия я не знал, что так оно серьезно. Я и шел, у меня получается из-за того, что был в спортивной одежде, ФСК Трон не прошел. Ну а вы, может быть, выпившими были или нет? Ну, был, был выпивший, да. Когда я позвонил в 102, я просто не осознавал, насколько это последствия могут быть, насколько это серьезно.